привет, с вами снова я, Виктория. Сегодня я нахожусь в гараже, мы сегодня будем кушать шашлык. Папина машина. Идем к папе. Папа, помахай. Иди сюда со мной. Вот, идем дальше. Шашлыком. Даша, шашлык. Видео? Да, в YouTube. Короче, вот такие вот делишки. Я тут решила для вас снять видео. И тут я кого-то увидела. Он тут ползает и все ползает. Смотрите. Видно или нет, но там жучок какой-то. Я сейчас буду гонять на велике. Да, гонять. Смотри, Дим, помахай. Даш, помахай. А, ты видосик снимаешь? В YouTube. Это ты на каком будешь гонять? На велике. Своем. Понятно. Да, найди его. Можно я попробую сам? Ну точно, ну иди, чего покушать там тоже. Что, не хочешь? Пока нет. А, я уже вам будете кукурузу? Кукурузу. Пап, это эти, как там они? Попкорн. Да, попкорн. Будете? Да. Будете? Пап, а я не смогу на этом велике покататься, пап? На каком? На красном. Давайте я вам мисочку Пап. насыплю. Мисочка. И будете. Пап, Что за мисочка? Держи. пап, я не смогу потом на вот этом покататься велике? Сможешь. Что, как На этом. Красненьком. Как закончится, я вам еще насыплю. Все, не трогайте стол. Ням-ням-ням, пойдем. Пойдемте на улицу. А ну, дайте попробуем. А ты... Блин, достань? Я сейчас дожарю и все достану. какая теплая погодочка. Я пока расстегиваться не хочу, тут ветерочек еще пока. Даша, стой, давай помогу. Нет, тут побольше твоего. Да, я покажу. Попкорн. Продолжение будет следовать.